Во время похорон в гробу раздался стук. Открыв крышку, люди в ужасе замерли. Все присутствующие на похоронах были поражены этим неожиданным событием. Они устремили свои взгляды к открытому гробу и увидели человека, которого все считали мертвым. Это был Иван, местный житель, который предположительно скончался неделю назад. Он лежал в гробу полностью одетым и выглядел так живо, словно только что проснулся. Люди были ошеломлены и не могли понять, что произошло. Иван поднялся из гроба и начал объяснять свое невероятное возрождение. Оказалось, что он страдал от редкого заболевания, которое вызывало временную остановку сердца и дыхания. Медицинское обследование ошибочно подтвердило его смерть, и он был похоронен живым. Теперь Иван стоял перед людьми в полном замешательстве. Его друзья и родственники были рады видеть его живым, но одновременно испытывали смешанные чувства страха и недоверия. Они не могли понять, как такое могло произойти. Иван рассказал им о своем странном путешествии через грани жизни и смерти. Он описал свет и покой, который он ощущал в течение этого времени, а также свое решение вернуться в мир живых. Его рассказ был полон эмоций и глубоких размышлений о ценности жизни. Люди начали задавать Ивану вопросы, пытаясь понять его опыт и переживания. Он отвечал на каждый вопрос с теплотой и мудростью, который приобрел в результате своего уникального опыта. Событие вызвало большую сенсацию в городе. Люди приходили издалека, чтобы услышать Иванову историю. Местные СМИ освещали его возрождение со всех сторон, а ученые начали изучать его случай для лучшего понимания феномена смерти и возможности возвращения к жизни. История Ивана стала символом надежды и воскрешения для многих людей. Она заставила их задуматься о ценности каждого мгновения и о том, как мы используем свою жизнь. В конечном счете, смерть Ивана привела к новому началу для всех, кто услышал его историю. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.